Всем привет! Сегодня мы смотрим выступление EXO с песнями White Noise, Thunder, Playboy и Artificial Love на концерте в Японии Exordium. Опять народно, как всегда. Блин, опять эти штаны кожаные. Еще и разрезы на рубашках я заметила. Такой прям вообще... Пипец, блин, эти кожаные... О, нет. Ох уж их ноги вот эти в этих кожаных штанах, это просто, блин, что-то с чем-то. Господи, спасибо тому, кто придумал эти кожаные штаны, спасибо. А особенно тому, кто их на них одел. Они вот улыбаются, да, пока что. Вроде милые секунду. А сейчас интересно, что будет. Водичка. Да, поливайте их полностью. Это ужасно просто. Очень круто. Прям красиво. Я ничего не могу сказать. О! О, боже мой! Почему вы его так часто показываете? Моему сердцу и так плохо. Господи, ну как? Это... Секунда в кадре, он уже сердце разбил. Это прекрасно. Они очень клевые. Ужас. Почему его так часто показывают? Не надо, пожалуйста. У них такие голоса. Ты видела, да, вот Да. Кстати, Бэкхён, он тут вообще другой для меня. Он тут слишком серьезно, походу у него настроение вот из-за него или что-то еще. Он прям настроен на работу, знаешь? В образ вжился. Господи, Кай. Нет. Вау, вау. Это другая песня вроде. Ор просто стоит. Камень, ножницы, давай поиграем на сцене. Все, дали пищу для... Кто шиперит? Ай, блин, зачем? О, господи.
Сразу так лицо поменялось, да? Да, и Прям в доли секунды. такая актерская игра просто. Да не трогайте эти места, пожалуйста, не надо! Сколько можно? Почему его так часто показывают? Мне и так ведь тяжело. Что ты умерла? Ему одному плевать на сексуальность, по-моему. Господи, такой взгляд у него, не знаю, будто хищник какой-то. Нельзя быть У меня таким. уже во рту пересохло. Надо успокоиться.